Я з вами програма Я знаю, як та я, її ведуча Юлія Кочуренко. Сьогодні ми у гостях у Оленки Хеленки і будемо робити весняну пасхальну композицію. Допоможе нам у цьому сама Оленка Хеленка за псевдонімом. А так, Олена Юхименко. Добрий день. Добрий день. Я всіх хочу поздравити з праздником, з світлим воскресінням Христовим. І хочу, щоб у вас було настроєння, весенне здоров'я і щастя. Сегодня мы будем робити такую пасхальную композицию, да, которая может стать прекрасную в любом будинку. Я хочу вначале рассказать а, о этих украшениях, потому что у нас почему-то еще это не принято. Это больше европейские а, украшения дома. А, у нас обычно куличи, паски, яички, ну колбасы, корзинка. Это наша традиционная украшения. Но хочется весны, цветов ярких, как первые первоцветы, яркие пробиваются с земли. Поэтому вот хочется создать какие-то композиции и рассказать, как это сделать и украсить ваш дом. У нас тут сегодня все яскравое, такое такая, да. желтое, зеленое, все такое весняное. Как мы будем, с чего мы будем починать и что нам потребно? В любую композицию входят весенние элементы. Весной у нас вылупляются цыплята, появляются зайчики, кролики. То есть почему эти животные и птицы присутствуют в этих композициях? Потому что именно вот они рождаются с первыми днями весны, радуются жизни. И появляется зеленая травка, цветочки яркие. И любой элемент э, можно использовать в композиции. Для этого нам надо какая-нибудь коробочка или емкость. Вот у меня даже есть пасхальная такая формочка в виде угу. яйца. Есть вот такие цыплята яркие. Есть э, зайчики. Появляются бабочки. Поэтому все это можно использовать в композиции. Можно делать композиции из э, бумаги, как мы с вами делали э, букеты из конфет. Угу. То есть э, все это можно украсить э, свой дом. Вот композиция с яичками э, и гнездышком и цветочками. То есть любая маленькая корзинка может получиться э, украшением вашего дома. У меня есть детали цветочки, яички, ага. ленточки. Кто умеет вязать крючком, можно украсить это с помощью вязаных вещей. Вот подставочки для яичек, очень красиво. Что еще можно использовать? Можно использовать бумагу. Если мелко ее нарезать, она получается объемное наполнение для любой коробочки. Угу. Можно использовать вот такие вязали. Волокна натуральные, как кокосовые, окрашенные. Они создают легкость, яркие цвета и э, можно наполнить опять же любую корзинку. Сегодня мы будем маленькую корзину работать это корзина. Ну, в большую корзинку мы, наверное, посадим вот такого кролика угу. и э, будем использовать вначале зеленый цвет. Это как травка, угу. поэтому э, можно доставать и создавать уже основу. А потом будем создавать цвету цветочную полянку. Uh -huh. То есть вот у нас есть основа зеленая. Дальше можно добавить еще какие-то яркие цвета, чтобы этот фон был не такой скучный, как пятнышки. Можно вот закручивать uh -huh. в виде шариков или можно делать маленькие спиральки чтобы легкость добавить вот какой-то тон яскрависть где... такой да легкость. пожалуйста можете мне помочь можно добавить. До... добавить как цветочная полянка вот цветы у нас для этого есть клей который прозрачный, можно приклеивать, можно просто проволокой прикреплять, если вы не хотите портить корзинку. Дальше, что мы еще можем добавить? Еще разные цветочки. Вот тут на проволочной основе можно спрятать под зеленую основу, как будто это растет в траве цветы. Еще Добавить цвета, бабочек можно э, при, добавить, чтобы они. Она креплятся специально? Так? Да, тут есть специальные такие э, крокодильчики. То есть как будто полянка у нас, на которой сидит э, зайчик. Главный <посылыш> герой. Да. <посылыш> чтобы ему было удобно, можно еще создать. Как будто есть нора, из которой он выбежал на полянку. То есть вот это мы добавляем коричневый цвет под зайчика, чтобы он выше был. Можно добавить элементы. Зайцы, конечно, яичек не несут, но главный угу. атрибут пасхи это яйца, куличи можно вот именно подчеркнуть, что это пасхальная композиция, вот добавить такие элементы, угу. еще цветочки, то есть создать вот настроение, цвета и весенние цветовое пятно, куда можно такие корзины корзинки. ставить угу. можно ставить э, на э, кухне можно ставить на подоконнике э, кухни, чтобы это было видно на улице вот такие корзинки яркие можно вешать на дверь то есть э, сразу видно что это э, какой праздник еще э, вот кроме такой композиции вот мы можем оформить маленькую композицию угу. вот, вот такой. да вот как вам хочется можно создать Например, вот в такой вариант с цветочками и гнездышком с яичками. Для этого вот есть маленькие яички. Основа нам нужна яркая. У нас угу. есть желтый, оранжевый цвет, вот чтобы это было настроение солнечное. Вот угу. Вы можете выбрать вот какой вам хочется. Желтый хочется. Желтый такой восхитный, солнечные уже. То есть exactly. можно добавить основу. Вот uh -huh. сколько вам хочется, <laughs> чтобы был объем, где будет видно наше гнездышко с, с яичками. И мелкими цветочками, вот сейчас зеленью, это вот мы ну, украсим. Вот, да, пожалуйста. Так как у нас и какие-то зелен зелень цветет уже весною то есть гнездышко оно может быть на кустике какого-то uh -huh. дерева мы плетем из коричневого сизаля такое гнездышко дно чтобы у него было птички прилетели радуются весне и в кустиках или на деревьях вот создают гнездышки. Его требует какой-то закрепливать клеем? Да, я наш... просто uh -huh. показываю. Все это крепится либо горячим пистолетом, uh -huh. либо вот таким клеем-драконом. Он прозрачный, не портит вид, не видно, когда он высыхает. Я просто вот сейчас uh -huh. делаю быстро и не закрепляю эту композицию. И вот сюда можно вот также прикрепить, вот добавить эти яички. Можно добавить какие-то мелкие цветочек, чтобы э, какой-то цвет э, появился. Сейчас я поищу. Вот я думаю, что уже будет видно, что. Uh -huh. Так, и какой-нибудь маленький-маленький цветочек вот сюда можно как пятнышко яркое добавить. Щоб это було зрозуміло, що весна, цвітуть квіти. Ну, це просто, але дуже гарно, повесняно. Да. То це може робити кожен. Я хочу запитати про таку корзину, як її зробити, я розумію, з чого вона взагалі цей каркас? Каркас ми ділимо, із... отакі у нас є, Із лази можемо. Uh -huh. из ива э, верба э, можно из винограда но это если раньше вы подготовились а так вот живые ветки они гибкие очень легко плетутся или берем проволоку то есть нам надо создать по спирали основу uh -huh. на которую вот можно э, накрутить вот тот же сизаль или э, я сейчас Отломаю, просто на маленьком образце покажу, вот как можно ее создать. Сегодня не хочется использовать плоскогубцы. Угу. Сейчас уже вот, создается основа. И вот эту спираль угу. мы отламываем, создаем какую-то основу, на которой будет держаться корзинка. То есть, вот, выравниваем, какая форма. И начинаем вот ее обматывать или волокнами, или травой сухой, то есть... Можно да, выкористовывать, до речі, какие-то природные материалы. Очень красиво, если сено используется, оплетается нитками, создается... Главное вот форму какую-то создать и угу. оплетаете вот эту проволоку, чтобы ее не было видно. И в такие корзинки, чашки, сейчас для декора очень много делается из травы, из сена, uh -huh. вот этих основ. И вот главное просто потратить время, чтобы было аккуратно, незаметно это каркас. Уже вот, если все закрыть, у нас получается как маленькая uh -huh. для птички гнезд... Гнезды. гнездышко, uh -huh. куда можно сложить, как того же поставить цыпленка. Что он вылупился, добавить цветочки можно добавить опять же бабочку, чтобы было заметно. То есть, здесь варианты, и ваша фантазия, и uh, можно дешево, но очень красиво украсить ваш дом. Я... Не, да, не таким навить такими материалами купувать их. А можно, если вы хотите, выйти на дверь. І все, що навколо, використовувати, можна навіть живі цвіти. поставити mm -hmm. в таку корзинку, і це буде зовсім красиве украшення вашого дому. Тобто, якщо ви хочете прикрасити свій дім і е, хочете, аби в вашому домі вже була весна, літо, е, то Беріть в руки природні матеріали або ж такі матеріали, і прикрашайте голове. Головне це ваша фантазія та бажання. А я, як завжди, нагадую, що з вами була програма Я знаю як я її вуча Юлія Кучеренко. Дивіться нас за тиждень. Ви дізнаєтесь багато цікавого і з впевненістю скажете тепер. Я знаю як.